Я начал конференцию ⁇ Матч, гост, аматернист ⁇ И сначала тренер гост Александр Савидов прокомментирует игру, но потом и от журналистов, пожалуйста. Что касается игры, мы начали игру очень тяжело, потеряли нити, совершали очень много брака. И минут 20-25 команда хозяев владела преимуществом, владела территориальным преимуществом, да и игровым преимуществом в принципе. И создавали полумоменты у наших ворот. Ну, нам в конце концов удалось все-таки выровнять игру, отодвинуть от своих ворот и создать несколько опасных моментов. Особенно, когда начался второй тайм. Ну, знаете, проигранная борьба, а у нас очень очень много, особенно молодых ребят, которые эту борьбу проигрывают, которые еще не знают, что такое выгрызать победы, выгрызать очки. К сожалению, это нам уже очередную игру выливается, для нас выливается в потерю очков. Сегодня мы проиграли. Конечно, обидно пропускать на последних минутах. В принципе, знаете, достаточно ровная была игра, на мой взгляд, много борьбы. Но вот эти чуть-чуть проигранных единоборств, в принципе, и вылились в победу сегодня в Полтавской Ваше пытания, будь ласка. Так. Александр Владимирович, поговаривали о том, что металлист проявляет, проявляет, и проявлял интерес коллегу Мищенко, полузащитнику Ворсквы. Вот, вы, как главный тренер, который строит команду, скажите, пожалуйста, это действительно было или есть так, или это очередная утка? Олега Мищенко действующий контракт с Ворской. Ну, может быть, интересно? Ни один клуб не может себе позволить купить игрока ну, по крайней мере, из, из не из топ-3. А у Мищенко есть вообще Так, пожалуйста. Три запитання. Сьогодні ще з вашого вратаря, який вже вилив так з 15-го почав тягнути час, враження, що місця була б дуже прийнятна і зараз результату знищила по 15 минуты. Ну, вы знаете, наверное, мы разные футболы смотрели. Я не знаю, как он мог тянуть час. На, наоборот, вы еще не знаете, что такое тянуть час. Вот вы обратите внимание, сколько вратари вводят мяч в игру. 35-40 секунд, это когда тянут час. А когда наш вратарь вводит через 10 секунд мяч в игру, то это наоборот, как для меня, как для тренера, вас задается вопрос. Куда же ты спешишь? Конечно, нас ничья на поле соперника по такой игре устраивало бы. Хотя мы могли и вырвать игру, провели хорошую контратаку, но и снова то конь устал, то не встал. Знаете, и нам что-то обязательно мешает. Поэтому говорить о том, что мы тянули время, ну... Я с вами не согласен. Окей. Okay. А скажите, пожалуйста, пизда свистка на перерыву, вы чем-то было даже незадоволены, с арбитром говорили, можно? Uh, можно. Я ему напомнил эпизод, который, uh, нарушение, которое было 15 метров от линии штрафной, точнее, на линии штрафной игрок Полтавы взял мяч, поставил 15 метров, где ему было удобно, и начал атаку. И судья не остановил такая техническая ошибка арбитра, который обязан был, был просто остановить игру. Он сказал, да-да, я все видел, но да, все правильно, а забил, забили в гол, зачитали, и все правильно было. Но, к сожалению, знаете, такое сейчас уже 4 тура. Вроде все хорошо, все правильно, а... Нас чуть-чуть имеют. А, Александр Владимирович, в составе обеих команд сегодня не нашлось креативного футболиста, который мог создать нестандартно своим действием, каким-то видеозином для какой-то момент. Беда украинского футбола, там как Курса Володя играл, когда вы были в Луганске. Ну, конечно, беда. А вообще в украинском футболе. Вы знаете украинца, который играет креативно. На мой взгляд, это только Безус который сейчас в Днепре, ну и то, наверное, он просто не попадает в игру Днепропетровского Днепра, но это уже не наша команда, не наша игра. Поэтому, конечно, и в конце я выпустил Сергея Назаренко для того, чтобы он хоть какие-то связал наши действия, но, к сожалению, мы просто не успели отыграть, нам не хватило времени, а вот как раз из-за времени Ворсла, если вы заметите, минуты три мяч не вводился просто в игру, это что касается затяжки времени. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от зараз ви мені чимось нагадуєте іншого тренера Харківського металіста пана Рахаєва, скажіть, будь ласка. Теж схожі слова, теж схожі це саме результати матчів, теж схожа можливо, гра команди. В команді хоч наладжується фінансовий стан. Чи... Ви знаєте, ви сравнюєте несравнимо. Як вам так покоректніше відповідати? Ситуация у нас достаточно тяжелая. Я сейчас говорю о футболе. Если у нас из той команды осталось три человека, как вы думаете, команда сыгранная или нет? Правильно. Вы думаете, что она не сыгранная. Я за вас отвечу, хоть вы и молчите. Да? Вторая проблема. Мы сейчас находимся в таком состоянии, что, знаете, все люди футбольные выражают мне сожаление. Люди не футбольные, и, знаете, но ну, человеческая тупость не знает границ, они говорят, вот ты знал, вот что он там ноет, он знал, куда идет, да я знал, куда иду, и разве я ною? Да, мы проиграли сегодня, да, мы там э, играли в ничью, да, у нас что-то не получается. Я сейчас могу сказать, что команда Ворска выглядит более мобильная, более быстро, более сырно, более по спортивному зло. Нам этого не хватает. Но мы движемся. Вы хотите, чтобы за два месяца была та команда? Ну все, надо, я уже устал повторять, надо забыть тот металлист. Тот металлист в прошлом, году, в прошлом году какое место занял? А мы все думаем, это та бронзовая команда, которая всех крошит. Она, может быть, и будет крошить, но теперь лет через 10. Все почему-то забывают, что у нас, вот, может быть, у вас, конечно, в Полтаве жизнь улучшилась. Да. Но в целом в стране жизнь, жизнь ухудшилась, согласитесь. Да? И на фоне того, что жизнь везде ухудшилась, все считают, что в металлисте все осталось так, как и было. Ни хрена не осталось. Поэтому очень тяжело. Я не хочу сейчас говорить о проблемах не футбольных. Поверьте, таких проблем у нас, ну, наверное, сейчас мы самая проблемная команда, учитывая то, что в составе там Гаверлы играет 10 динамовцев. Мы самая проблемная команда, но это не мешает нам всего на одну очку отставать от участника Лиги Европы. Мы свои очки еще наберем, за нас не переживайте. Мы знаем, куда идти, мы туда обязательно придем. Это будет очень тяжело, нас очень многие бьют, нас очень многие критикуют. Но знаете, как Лобановский говорил, я не против критики, я против критиканства. Если люди не говорят о том, что не знают, то это, наверное, несправедливо. А когда совсем не говорят о футболе, совсем не говорят о том, что происходит на футбольном поле, а все ищут в одном месте мозг, хотя его там и нет, да, априори, то это уже к футболу никакого отношения не имеет. Владимир Ильич, ну, сейчас наступает двухнедельный перерыв. Можно ли его считать долгожданным для металлиста? И чем вы его собираетесь заполнить? Пойдем помидоры собирать, помогать хотя бы бабушкам на огородах. Знаете, хоть как-то будем упражняться. Конечно, я давно говорил, и сейчас могу сказать, что мы дотянули до двухнедельного перерыва. Конечно, этот перерыв нам был как воздух нужен. И сегодня я очень надеюсь, что мы возьмем очки, потому что нам предстоит тяжелые игры впереди. И мы достаточно близки были к этому. Команда соперника начала нервничать, на мой взгляд. Но, тем не менее, что произошло, то произошло. Нам надо, конечно, работать и в тактическом плане, и в физическом плане. И в принципе формирование того костяка, который выходит на футбольное поле, он еще не завершился. Поэтому мы будем работать на клубной базе, постараемся сыграть еще товарищескую игру, ну и двигаться дальше. Давайте, можно на сегодня, то давайте... Все, спасибо. Спасибо.